Боже, милостив, будь ко мне грешному. Ты создал меня, Господи, Ты и помилуй меня. Невозможно сосчитать мои грехи, но помилуй меня, Господи, и прости меня, грешника. Нам, людям, всегда следует восхвалять и прославлять Тебя, Богородицу, родившую Бога, всегда блаженную и не имеющую порока, Матерь Бога нашего, заслуживающего даже большего почитания, чем Херувим, и достойного большего прославления, чем Серафим, и безболезненно родившую Сына Божия, истинную Богородицу, Тебя величая. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, благослови. Господь Иисус Христос, Сын Божий, молитву ради Пречистой Твоей Матери, силою честного же творящего креста и святого ангела моего хранителя, и всех ради святых, помилуй и спаси меня, грешника, потому как Ты благ и человеколюбец. Аминь. Царь небесный, утешитель, дух истины, везде сущий, весь мир наполняющий, источник благ и податель жизни, приди и вселись в нас и очисти нас от всякой скверны, и спаси благие души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, святые посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день и прости нам грехи наши, как и мы прощаем согрешившим против нас. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Восстав после сна, преподаем к стопам Твоим благи, ангельскую песню возглашаем Тебе сильный. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвой Богородицы, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, спасти от сна Ты поднял меня, Господи. Ум мой, просвети сердце, и открой уста мои, чтобы воспевать Тебя, Святая Троица. Свят, свят, свят Ты, Боже. Молитвами Богородицы помилуй нас, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Внезапно придет судья, и деяния каждого обнаружится, со страхом воскликнем в полночь. Свят, свят, свят Ты, Боже, молитвами Богородицы помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Восстав после сна, благодарю Тебя, Святая Троица, что по великой Твоей милости и долготерпению Ты, Боже, не прогневался на меня ленивого и грешного, и не прекратил жизни моей среди беззаконий моих, но оказал мне обычное Твое человеколюбие и поднял меня спящего, чтобы принести Тебе утреннюю молитву и прославить могущество Твое. И ныне просвети мои мысли, чтобы мне поучаться Слову Твоему, разумевать заповеди Твои, исполнять волю Твою. И открой уста мои, чтобы прославлять Тебя в благодарном сердце, воспевать святейшее имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем ко Христу, Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем к самому Христу, Царю и Богу нашему. Опа, Бог, Господь вас поболел и призывает землю, от подхода солнца до запада. Сиона, который есть верх красоты, является Бог. Придет Бог наш и не в безмолвии.
пред ним огонь поедающий, и вокруг его сильная буря. Он призывает свыше неба и землю судить народ свой. Соберите ко мне святых моих, вступивших в завет со мною при жертве, и небеса провозгласят правду его, ибо судьи эти есть Бог. Слушай, народ мой, я буду говорить, Израиль, я буду свидетельствовать против тебя. Я Бог, твой Бог, не за жертвы твои я буду укорять тебя, и сожжение твои всегда предо мною. Не приму тельца из дома твоего, ни козлов из воров твоих, ибо мои все звери в лесу, и скот на тысячу гор. Знаю всех птиц на горах, и животные на полях предо мною. Если бы я взял кал, то не сказал бы тебе, ибо моя вселенная и все, что наполняет ее. Ем ли я мясо волов и пью ли кровь козлов? Принеси в жертву Богу хвалу и воздай Всевышнему обеты твои. И призови меня в день скорби, я избавлю тебя, и ты прославишь меня. Грешник уже говорит Бог, что ты проповедуешь уставы мои, и берешь завет мой в уста твои, а сам ненавидишь наставление мое, и слова мои бросаешь за себя. Когда видишь вора, сходишься с ним, и с прелюбодеями сообщаешься, уста твои открываешь на злословие, и язык твой спитает коварство. Сидишь и говоришь на брата твоего, на сына матери твоей стерегущих. Ты это делал, и я молчал, ты думал, и я такой же, как ты, и завычу тебя, и представлю ты в глаза твои грехи твои. Уразумейте это, забывающее Бога, дабы я не восхитил и не буду избавляющим. Кто приносит жертву хвалу, тот чтит меня, и кто наблюдает за путем своим, тому явление спасение Божие. Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей и по множеству щедрот Твоих, изгладь беззаконие мое. Многократно омой меня от беззакония моего, от греха моего очисти меня, ибо беззаконие мое я сознаю, и грех мой всегда предо мною. Тебе единому согрешил я его правое пред очами Твоим сделал, так что Ты праведен в приговоре Твоем и чист в суде Твоем. Вот я в беззаконии зачат, во грехе родила меня мать. Но вот ты возлюбила истину сердце, и за меня идет мне мудрость. Окропи меня истопом, и буду чист, омой меня, и буду белее снега. Дай мне услышать радость и веселье, и возрадуется пусть и того, что сушеный. Отврати лице твое от грехов моих, и изгладь все беззакония мои. Сердце чисто сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня. Не отверни меня от лица Твоего и Духа Твоего Святого, не отними от меня. Возврати мне радость спасения Твоего и Духа Владычества внутри меня. Научи беззаконных путям Твоим, учи силы к Тебе обратятся. Избавь меня от правей. Боже, Боже, спасение моего, язык мой восхвалит правду Твою. Господи, отверни уста мои, и уста мои возвестят хвалу Твою, ибо жертвы Ты не желаешь. Я дал бы ее, ты сожжение мне благоволишь, жертва Богу дух сокрушенный, сердце сокрушенного и смиренного ты не предъявишь, Боже. А благодетель ты, по благоволению твоему Симон, и воздвигли стены Иерусалима, тогда благоугодно будут тебе жертвы правды и возношения ты сожжения, тогда возложат на алтарь твой тельцов, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно. И во веки веков аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава тебе, Боже. Боже, очисти меня грешного, ибо я никогда не сделал ничего доброго пред тобою. Избавь меня от зла, и пусть будет во мне твоя воля. Дай мне, не подвергаясь осуждению, открыть мои недостойные уста и восхвалить святое имя Твоего Отца и Сына и Святого Духа ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Восстав от сна, посреди ночи приношу Тебе песнь, спаси, припадаю к стопам Твоим, взываю к Тебе. Не дай мне уснуть греховной смерти, но сжалься надо мной, добровольно распявшийся. Скоро подними меня без...
беспечно лежащего, и спаси меня, стоящего пред Тобой на молитве. После сна ночного пошли мне ясный, безгреховный день, Христе Божий, и спаси меня. Читаю. Третий. Тебе, владыка, человека любит, встав после сна, я спешу, и по милосердию Твоему принимаю за угодные Тебе дела. Я молюсь Тебе, помоги мне в это во всем. Избавь меня от всякого зла в мире дьявольской помощи. И спаси меня, и веди Царство Твое вечное, ибо Ты мой Творец, и всякого блага источник и податель. На Тебя вся моя надежда, я жду Тебя славу. Теперь, всегда и во веки вечные. Аминь. Аминь. О Господи, по обильной Твоей благости и по великому Твоему милосердию Ты дал мне работу ему прошедшее время этой ночи провести без напасти и всякого вражеского зла. Ты сам, Владыка, Творец всего сущего, удостой меня при свете Твоей истины с просвещенным сердцем исполнять Твою волю ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Аминь. Господи, Вседержитель, Боже всевековный, и всякоплотен, а высоких небесных живущих, обирающий долы земные, наблюдающий сердца и помыслы, ясно ведущий сами человечества, изначальный вечный свет, который не имеет изменения в силе, не оставляет затаенного места на своем пути. Ты сам, бессмертный царь, прими моления наши, которые мы в настоящее время, надеясь на обильное обилие это страдание Твоего, творим Тебе из нечистости, и прости нас согрешение наше, совершенное нами дело, волны мысли, сознательно или бессознательно, и очисти нас от всякой нечистоты после Бога, и дай нам сколечествующее сердце на следственную мысль, прожить всю ночь здешней земной жизни, в ожидании наступления светлого и славного дня второго пришествия, и народного Твоего Сына, Господа Бога и Спасителя, Восташего Иисуса Христа. Когда общий судья придется славу и воздать каждому по делам Его, тогда идет у нас не лежащими и сонными, но бодрствующими и поднявшимися среди исполнения заповеди Его, и готовыми войти с Ним в радость и божественный чертог славы Его, и непрестанные голоса торжествующих, невыразимые радость видящих и сказанную красоту Христа Его. Ибо Ты есть свет, освещающий, освещающий на свет, и Тебя воспевает все творение, весь и вечный. Аминь. Аминь. Святый ангел, поставленный блести мою бедную душу и несчастную жизнь, не оставь меня грешного и не отступи от меня за невоздержанность мою. Не дай возможности злому демону подчинить меня себе посредством этого смертного тела. Возьми крепко несчастную, опустившуюся мою руку, и выведи меня на путь спасения. О, святой ангел Божий, хранитель, покровитель бедной моей души и тела, прости мне все, чем я оскорбил тебя во все дни моей жизни, если чем согрешил в прошедшую ночь. Защити меня в настоящий день, сохрани меня от всякого искушения вражеского, чтобы мне не прогневать Бога никаким грехом. И молись за меня ко Господу, чтобы Он утвердил меня в страхе своем и содел меня рабом, достойным своей милости. Аминь. Аминь. Пресвятая Владычица моя, Богородица, прими своими всесильными мольбами, отдали от меня ничтожного и окаянного раба своего, беспечность, забвение, неразумие, нерадение и все скверные, лукавые, хульные помыслы от окаянного моего сердца, от помраченного ума моего, и поглоти пламя спасительное из себя, личный жалоб. Избавь меня от многих губительных воспоминаний, помыслов, и от всех злых влияний освободи меня, ибо ты благословенная от всех родов, слава, благочтимое имя Твое, во веки веков. Аминь. Аминь. Молите Бога о нас, святые угодники Божии, Сергий, Ольга, Елена, ибо мы усердно к вам прибегаем, как к скорым помощникам, молитвенникам о душах наших. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословен ты между женами, благословен плод чрева твоего, ибо ты родила Спасителя душ наших. Спаси, Господи, людей Твоих, благослови принадлежащих Тебе,
помогая православным христианам побеждать врагов и сохраняя силой креста Твоего церковь Твою. Прости, Господи, помилуй страну нашу, Марки, Владимира, Виктора, Николая, чтобы мы жили тихой, спокойной жизнью, в правой вере, во всяком благочестии и честности. Прости, Господи, помилуй господина нашего митрополита Илариона, протоиерея Тима, Вселенских патриархов, преосвященных митрополитов, архиепископов и епископов православных, пресвященнические монашеские сети, пресвященные церковные, которые ты поставил под все словесные твои сады, по молитвам их помилуй и спаси меня грешными. Спаси, Господи, помилуй духовного наставника нашего Игнатия, по святым его молитвам прости мои согрешения. Спаси, Господи, помилуй родителей моих, братьев и сестер во Христе, Христос, Вирженцы, Святого Симонска. И здесь и всюду находящихся православных христиан. Всех близких мне людей из рода моего и друзей, и дай им свои земные и небесные блага. Упокой, Господи, душу усопших. Читай. Душу усопших рабов, твоих родителей моих, Николая и Надежду, Сергея, Золотоставлю Валентину, Алму и всех православных христиан, отрепостующих. Прости все это решение, вольное и невольное, даруй царство, печать и вечный твой благ, наслаждение бесконечной, блаженной жизни. Воистину достойно прославлять Тебя, как Богородицу всегда блаженную и пренепорочную. И Матерь Бога нашего, мы величаем Тебя, как истинную Богородицу, родившую без болезни Бога Слова, достойную большей почести, чем Херувимы, и несравненно славнейшую, нежели Серафимы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне, и всегда, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитву ради Пречистой Твоей Матери, преподобной Богородицы, отцов наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Боже наш милостивый, Небесный Отец, помилуй детей наших, за которых мы смиренно молим Тебя и которых предаем на Твое попечение и защиту. Вложи в них крепкую веру, научи их благоговеть пред Тобой, удостой их крепко любить Тебя, нашего Создателя и Спасителя. Направь их, Боже, на путь истины и добра, чтобы они все делали во славу Твоего имени. Научи их благочестиво, добродетельно жить, быть добрыми христианами и полезными людьми. Дай им здравие, душевное и телесное, успех в трудах. Избавь их от хитрых козней дьявола, от многочисленных соблазнов, от скверных страстей, от всяких нечестивых и беспорядочных людей. Ради Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, по молитвам Его Пречистой Матери и всех святых, приведи их к тихой пристани Твоего вечного царства, чтобы они вместе со всеми праведными всегда благодарили Тебя с единородным Твоим Сыном, животворящим Твоим Духом. Аминь. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного.
Господи, слава Тебе, хвала Тебе, наш милосердный Бог Иегова. Алла, Отче, услышь молитву нашу, помилуй, прости меня грешного. Тайное и явное в уме помышлений, во дни и ночи. Во все дни жизни великие и малые грехи мои прости. И соблазн, который я подал ими, где я падал, вставал, Господи. Но благодарю Тебя, что никогда не давал мне отчаиваться в спасении. Слава Тебе! Это помощь Духа Твоего Святого, молитва святых. Хвала Тебе! Аллилуйя! Благодарю Тебя, Господи, Боже мой, за день, в который даровал мне веру Твою святую, страх Божий, ожидание суда Божия. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой, за день, в который дал мне Твою святую Библию, указал на толкование святых отцов, как на истину. Пресвятая Госпожа Богородица, Преснодева Мария, Матерь Христа Бога нашего, спаси нас молитвами Твоими святыми. Матерь Божья, благодарю Тебя, покроем оформ любви Твоей. В скорбях, печалях, тесных обстоятельствах Ты помогала мне. Спасала от позора, поношения, посрамления, отступничества и измены. Хвала Господу нашему Богу за ходатайство Девы Марии, за род человеческий. Дивная заступница наша Дева Мария, благодарим Тебя. Продолжаю. Ангел Христов. Ангел Христов, храните мой святой, ради Бога мне грешный. Добрый мой ангел, благодарю Тебя, что столько лет Ты защищал меня от видимых врагов и невидимых злобных духов, которые могли бы погубить быть рады. Без покаяния от пути жизни, транса, и всюду Ты хранил меня, благодарю Тебя, ангел. И смертный час не покинь, когда душа моя будет разлучаться с телом. И нам так проведи душу мою, и святей я за дети вечно. Царствие Небесное. Иоанн Креститель, предтеча Христов, моли Бога о нас. Иоанн Креститель, научи нас жить и в бедности, быть благочестивым и довольным. Довольствоваться пропитанием и одеждой, когда не роптать, никому не завидовать. Быть во всем экономным, довольствуясь и малым. Искать прежде всего Царство Божие и правды Его. Не бояться начальствующих, правителей грозных. Не участвовать в бесплодных делах тьмы, но и обличать. И устоять в верности Богу. Каждому да дарует Господь жилье. И теперь Христос Никола Мерликий Тебя творит. У Господа всего сдержание, добрая Ты пастырь, моли Бога о нас. Господи, слава Тебе, Наспетителя Господи, не помню. Скорый помощник деле благодарю Тебя, ибо Ты слышишь молитвы о людях и о животных. Господи, Боже наш, слава Тебе, слава Тебе на свежность, спаси нас, Господи, и помилуй, аллилуйя. Святые пророки, Илия, Елисей, Енох, Моисей, Самуил, Аарон, Иофавель, Ной, Иосиф, Патриархи, Авраам, Исаак, Иаков, Ездра, Нееме, Амос, Наум, Исаия, Иеремия, Варух, Иезекииль, Осия, Илия, Гей, Сафоний, Захария, Малахия, Давид, Нафан, Даниил и отроки, пророк Михей, молите Бога о нас, Господи. Слава Тебе за святую Библию, за дивных пророков, которые, движимые Духом Святым, изрекли, записали, сохранили эти слова для нас. Исполни Духом Твоим Святым Церковь Твою, дабы день прихода Твоего и нашего отшествия не застал нас спящими, но чтобы мы вышли навстречу Тебе с горящими светильниками истинной веры, и сосудами, полными или добрых дел, соделанных в Духе Святом и с любовью. Святые ангелы, архангелы, все любимые, все растения,
Все небесные силы Престолу Божьему предстоящие, молите Богу на нас. Тебе и Писание, апостолы и Первоверховный Сот Респарио, Святые Евангелисты Матфея, Марка, Кайра, молите Бога о нас. Господи, умягчи сердца правителей мира сего, Владимира, Дмитрия, Дональда Трампа, Ангела Меркель, Христа Аланта, Эрдогана, Петра Владимира и всех прочих, да процесса еще мир. Дай нам еще крещение, поиметься для занятий. Обзвели нашу очередь, как тебе угодно. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Святые мученики и мученицы, Игнатий Богоносец, Поликарп, Смирский, Иустин, философ, Косма и Дамиан, Андрей, Стратилат, Иерон, мученик, Климент Римский, Климент Анкирский, Анфим Никомедийский, Георгий, Победоносец, Пантелеймон, 40 святых мучеников, царь Николай, Святое Царское Семейство, Владимир, Вениамин, Иосиф, Борис и Глеб, молите Бога о нас. Господи, укрепи сердца наши в Слове Твоем, чтобы и малые дети верили искренно в Тебя. В гонениях, в искушениях не допусти до принятия антихристовых начертаний на чело и на правую руку, чтобы в скорби печали никто не отошел от тебя. Святые Василий Великий, Григорий Богослов, Иоанн Златоуст, Афанасий Великий, Пренский, Антоний, Макарий Тихий, Макарий Александрийский, Антоний, Феодосий, Корнилий, Кирилл Почаевский, Сергий Радонежский, Степан Сербский, Серафим Саровский, Автобольский, Шанхайский, Филимон Мехольди, митрополит Иннокентий, Николай Японский, Макарий Алтайский и все переводчики священного писания. Молите Бога о нас. Да помилует и спасет Господь нас, да дарует нам жажду исследовать священное писание, ибо через них мы думаем иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о тебе. Дай нам любовь к Святой Библии, со всех сердец патриарха, митрополитов, епископов, священников, диаконов, и все, кто является служителями в Творении, и всего народа Твоего, всех молящихся Тебе, Господи, Боже наш, дарую всем духовно рождение свыше водительства Духом Твоим Святым. Научи нас заботиться о стяжании Духа Твоего Святого. Святые жены и девы Фёкла, первомученица Фатина, Самарянина, Феврония, Вера, Надежда, Любовь, Матерь к Софии, Наталья и Андриан, Варвара, Екатерина, Перепетуя, Татьяна, Ирина, Ольга, Елена, Нина, Мария Магдалин, Мария Египетская, Прескила, Акила, Андроник, Ирина, Киприан, Устина, молите Бога о нас. Даруй, Господи, девам и женам послушание, молчание, целомудрие и стыдливость. Сохрани их от всяческих поруганий, нападений, недобрых людей. Хвала Тебе, слава, честь и поклонение, Отец и Святой Дух. Аминь. Боже, милостив будь мне грешным, создал меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Господи, соедини нашу молитву с молитвами всех святых, молящихся Тебе на небе и на земле. Господи, услыши и исполни молитву всех, молящихся о нас во благо нам. Господи, прими нашу молитву во всех, заповедавших нам молиться о них, спаси их и помилуй. Говори, Господи, слушают и дослышат рабы Твои. Аминь.
Доброе утро.